Это программа Качество жизни. Я ее ведущий Петр Зайцев. Приветствую вас. Сегодня мы поговорим о качестве жизни при сердечно-сосудистых заболеваниях. Дело в том, что и это, наверное, не является секретом, что в Украине, да, собственно, как и во всем мире, на первом месте стоит все-таки гипертоническая болезнь или повышение артериального давления. И вот здесь очень уместно напомнить, что определенная задача перед врачами сельскими и перед врачами семейных амбулаторий, да и не исключается ответственность и роль самих пациентов имеет значение контроль артериального давления. Если человек соблюдает контроль артериального давления, это значит, что он как бы упреждает те грозные осложнения, которые могут произойти при этом заболевании. Вот сегодня мы, собственно говоря, и поговорим об этом. И я хочу представить сегодня своих собеседников, врач-кардиолог Кардиоцентра областной больницы Юрий Наточий и кардиохирург кардиоцентра областной больницы Валентин Олейник. Наверное, все-таки мне бы хотелось, прежде чем, Юрий Владимирович, вам задать вопрос, сказать о том, что и напомнить нашим телезрителям, что 2015 год, как известно, Всемирная организация здравоохранения назван годом борьбы с сердечно-сосудистой патологией. Почему такое внимание уделяется именно данной патологии? Ну, наверное, из-за ее распространенности. Ну, наверное, из-за того, что очень грозные осложнения в виде и сердечных, и мозговых катастроф случаются. Поэтому самое главное, что, на что мы всегда уделяем внимание и обращаем внимание наших пациентов, конечно же, на профилактику, на профилактическое направление, чтобы не повышалось давление и так далее. И тем не менее, на сегодняшний день мы констатируем факт, что неуклонно растет и смертность, и инвалидизация людей при этих катастрофах. Скажите, пожалуйста, в связи с чем это все происходит, и что должен знать каждый пациент, на что должен обратить внимание? И врач, и пациент. Ну, проблему необходимо разделить. Если что касаемо пациента должен знать, что только 10% его здоровья зависит от медицины. 20% экология, 20% наследственность, 50% – это его образ жизни. Даже у людей с факторами риска при правильном образе жизни можно обеспечить качественную и продолжительную жизнь. Что касается факторов риска, те факторы риска, которые мы можем поменять сами, это все в наших руках. Самое простое, что касается всех сердечно-сосудистых заболеваний, полный отказ от курения, как пишут в англоязычной литературе, избегать вдыхания дыма. Как пассивное курение, так и активное курение. Второй момент. Нужно следить за массой тела. У женщин талия не должна быть больше, чем 80 сантиметров, у мужчин 94. Третье очень простое дело – это физическая активность. 150 минут какой-либо физической активности в неделю это вполне достаточно, чтобы обеспечить э, нормальное качество жизни. Сердце-мышца, она должна работать. Да, нужно посоветоваться со своим врачом. Если обострение заболевания или состояние не очень хорошее, нужно подойти и, может быть, на время ограничить, но даже у людей с выраженной сердечно-сосудистой патологией, они должны немного нагружаться по разрешению врача. Очень важный компонент, это любят люди спрашивать, но редко делают, это питание все слышали слово «средиземноморская диета», но мы не на Средиземноморье живем, но есть определенные факторы, которые может сделать каждый. Первое – это ограничить и умеренно употреблять мясо. Второе – по возможности ограничить или исключить животные жиры. Третье – не менее 300 грамм рыбы в неделю. И в немеренном количестве, как говорят в народе, то есть в большом количестве употреблять овощи, употреблять фрукты, полезно растительные масла. Вот это простые вещи. Еще озвучивают как бы фактор избегать стрессов. Это не всегда легко сделать. Да, очень... да но один из то, что можно сделать, это избегать недосыпания. Сам факт недосыпания – это большой стресс для организма. Поэтому здесь э, хотя бы это избегать. И они еще пишут философское отношение к жизни, но это уже индивидуально. Да, Ну вы сказали сейчас в отношении недосыпания. Скажите, ну люди пожилого возраста, ну я при определенных наклонностях и, опять же, при образе жизни, иногда не могут без дополнительных средств, без помощи снотворных заснуть. Что в этой связи? Вот какие существуют практические э, советы для того, чтобы все-таки не прибегать к химии, а нормализовать сон? Ну, э, первый совет, опять же, использовать вот эти 150 минут в вечернюю ходьбу по возможности. То есть э, физическая нагрузка, аэробная физическая нагрузка, ходьба перед сном очень mm -hmm. полезна. Не переедать на ночь, и второй момент: что если даже приходится использовать какие-то препараты, начинать с чего-то простого, с растительного. Кому-то валерьяны вполне хватает, кто-то еще что-то может быть. То есть не всегда это настолько серьезно, иногда это связано с особенностями, опять-таки, образа жизни. Понятно, с возрастом, если человек меньше нагрузку несет, у него и сон короче. Это такое бывает. Но в целом, чтобы не было бессонницы, то можно идти по простому пути. Вечерние прогулки, потом, если что, валерьяна. Если что, современные препараты, которые чисто предназначены для борьбы с бессонницей, они достаточно безопасны. То есть при рациональном использовании они могут быть использованы, ну, желательно не постоянно, к ним привыкания нет. Ну, вот вы сейчас назвали действительно постулаты, которые, в общем-то, не нужно доставать с полки и ходить за ними в аптеку. Действительно, вечерняя ходьба – это самый такой оптимальный вариант, как говорится, легко доступный и главное заставить себя. И человек да, должен да, да. осознать. Вот мне бы как раз и хотелось в этой связи вот подчеркнуть, что роль, собственно, ответственность пациента заключается именно в том, что осознание данного заболевания образа жизни и, конечно же, тех рекомендаций, которые он получает у врача. Ну и такой вопрос. Сегодня понятие контролируемое заболевание, оно у нас у всех на слуху. Мне бы хотелось, чтобы вы несколько слов сказали нашим пациентам, что представляет собой или что мы, какой смысл вкладываем в понятие контролируемая гипертоническая болезнь. Вот часто больные, вы Понимаете, о чем я говорю, что только тогда -то за таблеткой тянутся, когда уже стрельнет давление, зашкаливает. Пожалуйста. Ну, эти вопросы как бы перекликаются между собой. То есть фактор себя заставить что-то делать иногда возникает только тогда, когда уже гром грянет. Уже с человека что-то случилось, и он начинает или там бегом от инфаркта, или что-нибудь mm -hmm. еще чем-то таким заниматься, когда уже что-то случилось. Очень важно контролировать и для, для начала, если рассматривать профилактику, знать свое давление. Скажем так, человек после 35 лет уже должен знать свой холестерин, он должен знать свои цифры давления. Я не говорю, что это нужно делать постоянно, но хотя бы раз в год его нужно померить. Если не там что-то будет год. не так, ну, для человека 35 лет. А, понятно, <как> понятно, понятно. Хотя бы чтобы знать, какой уровень этого давления. Дальше, если уже есть гипертоническая болезнь, она требует постоянного регулярного контроля. Потому что особенность гипертоника в том, что на какие-то стрессовые факторы, метеоусловия, человек без гипертонии среагирует повышением давления до 160, то уже гипертоник может среагировать с давлением до 230. И в этот момент могут случиться сердечно-сосудистые события. Большинство современных препаратов о а гипертонии лечатся исключительно медикаментами. Они рассчитаны на то, что они должны перекрывать сутки полностью. Потому что бывают подъемы в ранние предутренние часы, когда много событий происходит. У кого-то вечером. Но главное контролировать сутки постоянно. И даже если человеку стало хорошо, у него стало хорошее давление, там 140 на 90, например. Он чувствует себя неплохо, это заслуга препаратов, но чудес не бывает. Только он пропустит хоть один прием, лекарство из крови выйдет, и все начнется сначала. Очень важно контролировать его постоянно. Здесь не бывает, это не заболевание, которое можно взять и излечить. Редкие формы, которые хирургическим путем лечатся, но это редкого, это только 10% от популяции. Всем остальным нужно принимать препараты. Современные препараты, они безопасны. По некоторым лекарствам безопасность превысила в исследованиях даже эффект плацебо пустышки. То есть получилось так как-то так в исследованиях, что мел был более вреден, чем современные препараты. Хотя они свою роль выполняют, они обеспечивают эту функцию, которую нужны. Поэтому то, что вы говорите, для гипертоника очень важно постоянный контроль препаратов. Ну, во-первых, это доступно хотя бы уже потому, что в аптеках по разной стоимости, в общем-то, можно приобрести тонометр для дома, для семьи, если уж случился вот такой человек в семье то давление в обязательном порядке можно померить, ну и если уж не ходить к врачу, скажем так, а контролировать у себя. Тем более есть портативные вещи. Юрий Владимирович, тем не менее, вот то, что мы все время пропагандируем, и здоровый образ жизни, и пролонгированную базисную терапию, и контролируемую гипертоническую болезнь. Тем не менее, в глобальном масштабе во всем мире число сосудистых катастроф растет, и в том числе и сердечных, я, как я уже сказал. Вот все-таки с чем это связано? Я имею в виду не только локально в нашей Николаевской области, я имею в виду вообще во всем мире. Связано с несколькими проблемами. Первая проблема – это прогрессирующее старение населения всех развитых стран. Мы, хоть и не очень развитая страна, но население у нас тоже стареет, Кстати, и у нас есть, как бы по сравнению с странами третьего мира, у нас все-таки процент пожилых людей выше. Поэтому чем старше человек, чем больше у него вероятность, что что-то будет. Второй момент: все-таки срабатывает наследственность, срабатывает то, что диабета достаточно много, это все взаимоподдерживающие факторы. И опять же мы возвращаемся к тем же средствам профилактики. Раньше практически э, понятия гиподинамии не было. То есть все людям приходилось работать. Мало кто э, вел сидячий образ жизни. А сейчас, начиная с детей, сидят за компьютерами, то есть мало двигаются на улице, детей на улицах не видно. Это запускаются процессы с раннего возраста. Поэтому здесь э, плюс питание. Скажем так, с каждым годом все больше приобретает э, как бы роль и место в нашей жизни это вот так называемый junk food, то есть мусорная пища, вот эти все камбургеры и так далее и так далее и так далее, то есть пища не очень здоровая. То есть мы опять возвращаемся к тому, что чем мы должны заниматься в плане профилактики. Ясно. Ну, мы вот сегодня, как бы мне хотелось бы, чтобы наша беседа проходила в русле, все-таки дать какой-то полезный совет, мы уже обговорили эти вещи, именно чтобы человек, даже зная, что у него гипертоническая болезнь или ишемическая болезнь, тот же атеросклероз, чтобы он мог сохранить качество жизни. Да, вот тот объем советов, которые вы, в общем-то, высказали, наверное, это и предопределяет какое-то благо, благополучие на определенном этапе, правильно? Вот. И скажите, пожалуйста, мы когда говорим о многих заболеваниях, ну, в данном случае о сердечно-сосудистых, Скажите, на разных этапах медицин, оказания медицинской помощи, какова доступность для того, чтобы выставить этот диагноз сегодня и той же ишемической болезни, стенокардии и гипертонической болезни? Ну, так же как ничего сложного и дорогого в профилактике нет, так ничего нет сложного и дорогого в диагностике гипертонической болезни. Это на этапе первичной диагностики, это очень просто. Был период, когда делали дворовые обходы, когда мерили по домам населению, то есть как бы пытались выявить всех Возможных гипертоников, поэтому это несложно. Да, иногда, особенно в молодом возрасте, для исключения каких-либо э, сложных вариантов, особых вариантов, это требует определенных анализов крови. То есть определенного дообследования. Есть планы, стандарты, то есть это все доведено до врачей первичного звена, это все все знают. Здесь ничего сложного нет. Что касается стенокардии, здесь есть определенные сложности в плане того, что стенокардия, она меняет кардиограмму только в момент приступа. Люди жалуются на боли в грудной клетке. Боли бывают разные, разного происхождения, разного расположения. Бывает боли болит не в грудной клетке, а в животе. Бывает болит в горле, бывает еще как-то. То есть масса, масса вещей, которые может только расценить доктор. А кардиограмма никак не меняется. Поэтому в мире давно принято так, что есть стандарты, при которых, если у доктора есть подозрение, что это может быть стенокардия, а тем более, не дай бог, впервые возникшая, человек должен быть направлен на коронарографию после базовых элементарных анализов, после УЗИ сердца и так далее, потому что это единственный диагноз, который метод обследования, который может поставить диагноз напрямую и достаточно точно. Mm -hmm. Много из того, что мы видим, как бы что действительно люди иногда обращаются поздно, особенно в случае атипичных болей. Mm -hmm. Здесь сложно, скажем так, проводить профилактику и как бы и рекламу. Mm -hmm этого, ну, как бы реклама не совсем правильное слово, то есть потому что рассказать, как стандартно должен, какие боли в грудной клетке есть, пациенты, каждый поймет по-своему. То есть где-то это должен делать все-таки врач. Да, в жизни часто встречается, что больные списывают все свои неприятные ощущения в области сердца за счет распространенного или расхожего заболевания, такого как остеохондроз. Да. Вот. И не подозревают, что за этим э, таится гораздо более да. серьезные Может, вещи, да. которые могут привести именно к катастрофе, о которых мы, в общем-то, говорим. Поэтому э, все-таки какая-то э, должна быть направленность, нацеленность и так далее и тому подобное. Наверное, это касается и наших коллег на периферии, семейных врачей, участковых врачей и так далее. Что нужно исключить самое грозное, а потом уже давать советы по тем или иным симптомам, которые, в общем-то, больной предъявляет или рассказывает, чтобы все-таки, как мы уже говорили, предотвратить катастрофу. А катастрофы, как известно, увы, если ссылаться на статистику, они неумолимые. Вот. А я думаю, что этих слов, этих советов, о которых мы сейчас говорим, достаточно для того, чтобы убедить наше население, те, кто нас смотрит, естественно чтобы они прислушались и, ну, внемли, что ли. Вот. Ну, с вашего позволения, давайте мы все-таки поговорим с человеком, который не зря, в общем-то, пришел и присутствует при нашей беседе. Это кардиохирург Валентин Петрович. Валентин Петрович, ну, мы сейчас говорили больше о направленности, о терапевтических каких-то воздействиях, о выявляемости, о том, что действительно это все доступно, кардиограмму можно сделать, можно измерить давление и так далее и тому подобное. Ну, уже случаются несчастья, уже пропущен этот момент. К вам поступают больные в кардио, это, в блок, в брит для того, чтобы вы уже применили самые современные медицинские технологии для того, чтобы предотвратить инфаркт. Как часто все-таки вы попадаете в то время, или пациента своевременно привозят, и вы можете оказать эту помощь? Ну, на этот вопрос. Сейчас, вот, для того, чтобы э, тут действительно правильно вы сказали, что имеет значение своевременность поступления больного от начала э, болевого синдрома. Mm -hmm. вот. На сегодняшний день все больные, которые попадают в первые два часа от начала болевого синдрома, они должны быть направлены в наш центр для оказания э, ургентной помощи, для того, чтобы избежать э, такого грозного осложнения ишемической болезни сердца, как инфаркт миокарда. Mm -hmm. Вот. К сожалению, не всегда удается, особенно это жители дальних районов, вот, и в эти рамки попасть. И поэтому существуют другие методы лечения, такие как тромболизис. То есть вводятся специальные лекарства, которые вводятся пациенту, которые растворяют тромб и позволяют избежать острого инфаркта миокарда. Хотя все эти пациенты, даже после тромболизиса, должны быть к нам направлены на проведение коронарографии. Вот. Вообще хочу два слова сказать, что это организация вот этой помощи. Сейчас мы ездим по поликлиникам, по районам, рассказываем, хотя врачи это все знают, но больше хотим довести информацию до населения, до людей, которые страдают болезнью, чтобы они, вот любые какие-то жалобы со стороны сердца любая боль, любой там какой-то дискомфорт. То есть стенокардия может маскироваться по другие заболевания, о которых мы говорили. Вот все больные, у которых есть какие-то нарушения со стороны сердца, должны в обязательном порядке пройти коронарографию. За рубежом кардиолог больному не подходит, пока не будет сделана коронарография. Вот доступность этого метода в наших условиях. В наших условиях у нас для пациентов есть, это я считаю, что доступно всем, без исключения. Вот, потому что у нас есть служба налажена уже вот и всем больным которые нуждаются мы всем без исключения можем провести это исследование которое даст дальше уже понять доктору и пациенту, что с ним делать дальше, какое ну, лечение... То есть применить ту или иную да. тактику, да? То есть доступность полная, и ни одному пациенту mm -hmm. э, не было отказано, поэтому всем, кому это нужно делать, и всем это делается. Э, так вы вот сказали, что да, это мы коснулись только части диагностической. Да, да за ней последует, мы сказали, а, нужно говорить и б. Да. А Если вы выявили уже... Э, Предпосылки для катастрофы, ваши действия и, опять же, сегодняшние возможности. Да. Значит, после того, как была произведена коронархия, там расценивается ситуация, как больному оказать помощь. Если там есть поражение сосудов так называемыми атеросклеротическими бляшками, вот, то расценивается степень поражения. Если бляшки небольшие, то есть просвет сосуда закрывается менее чем 50%, ну, это единичные бляшки, да то производится, тогда проводится консервативное лечение. При неэффективности лечения, либо бляшкам, которые закрывают просвет сосуда больше, чем на 50%, вот, тогда производится уже стентирование, вот что сейчас вот, в принципе видно на экране, производится больному стентирование коронарной артерии. Коронарная артерия в данной ситуации была закрыта более чем на 90%. Вот это прединфарктное состояние, человек, пациент с болями в животе, которые плохо купируются нитратами и другими препаратами. Вот. и в данной ситуации вот было произведено лечение стентирования коронарной артерии. Что это такое? Это через зонд в сердце заводится специальный стенд. Это такая вот сетчатая трубочка, которая раздувается в пораженном сегменте сосуда открывается просвет сосуда вот, и вот и таким образом возобновляется кровоток проходят жалобы вот Но, конечно лечение должно продолжаться потому что процесс как правило распространенный вот и на, э, дальше нужно контролировать и холестерин и давление о котором мы сейчас говорили потому что это основные факторы развития атеросклероза вот это те вещи которые должны соблюдаться всеми пациентами и вот Нет, сейчас как раз здесь, да. да вот сейчас как раз видно это завели стенд в пораженный участок Сейчас мы его будем раздувать. Это, видно, как плохо расправляется uh -huh. стенд. Вот, но, тем не менее, вот, ликвидирован участок поражения. Сейчас баллончик убирается. Мы сделаем контрольную съемочку, на которой будет видно, что сосуд уже ровный. То есть нет вот этого сужения, которое, в принципе, является прединфарктным состоянием, и оно забивается и приводит к инфаркту. Вот это то, что было у больного, вот показано, два сужения, очень серьезные, 90% нижние, 85% где-то верхние поражения. И если будет сейчас дальше кадр, мы увидим, что сосуд после этого стента стал абсолютно ровным, ликвидированы участки, которые вот могли бы привести к инфаркту. Вот сейчас вы рассказали и мы продемонстрировали да. это интервенционные методы э, исследования и оказания той самой помощи при э, надвигающейся, как вот говорится, катастрофе. Я... Да, вот пожалуйста. видно сейчас вот ровный да. сосуд. Да. Вот мы видели то, что было, и то, что вот получилось. Угу. То есть эффект на лицо да. и у больного и восстановился сразу, кровоток да. и... и так да. и, и тут же проходят в большинстве случаев жалобы исчезают. То есть пациент, ну, который да. до этого принимал нитроглицерин одна таблеточка за другой, после нашей процедуры у них тут же сразу проходят жалобы, он удивляется, почему ему не надо пить таблетки. Да. Вот. Я вот вопрос, наверное, к вам такого порядка. Сегодня Минздрав Украины разрабатывает концепцию по совершенствованию оказания медицинской помощи именно при сердечно-сосудистой патологии и в плане развития кардиохирургии. Ну, на ваш взгляд, скажите, пожалуйста, имеет смысл во всех областных центрах делать кардиохирургические центры или все-таки объединить это в одно какое-то в один центр и оснастить его мощной аппаратурой и кадрами и так далее и тому подобное как вот вы считаете это чтобы не утрачивалась доступность да. я это имею в виду ну мое мнение такое что э, чем больше будет выявления пациентов а таких пациентов много, много. Вот. Чем больше будет выявляемость этих пациентов, то есть чем больше пациентов пройдет коронарографический метод исследования, тем больше будет пациентов, которых нужно направлять на операцию. На сегодняшнем этапе у нас уже ежегодно производится около ну, почти 1000 коронарографий. Какая-то часть пациентов из этого количества будет требовать оперативного лечения. Для того, чтобы развивать дальше кардиохирургическую службу, нужно увеличить количество вот этих процедур и когда будет доста уже большое количество пациентов вот тогда надо будет уже развивать службу кардиохирургическую где будут проводиться большие так называемые операции на большие операции на сердце на открытом сердце это касается и клапанной патологии это касается и, и аортокоронарного шунтирования Ясно. Ну, время наше подходит к концу, чтобы завершить нашу с вами беседу. Я думаю, что все-таки наши и существующие пациенты, и потенциальные пациенты, да и просто, может быть, даже и некоторые врачи прислушиваются к тем советам, которые вы сейчас, в общем-то, озвучили. И здесь очень важно, что все наши усилия, и вот даже и цели задачи нашей сегодняшней программы, нацелит людей, объяснить им, Показать, призвать, в конце концов, к ответственности, да, следите за своим здоровьем. И эти условия, если вы будете соблюдать и советы врача по пролонгированному лечению, по э, предотвращению кризов и, не дай бог, еще инсультов, вот, э, и инфарктов, естественно, вот, это позволит вам сохранить качество жизни, чего мы, собственно говоря, и добиваемся. Я хочу только напомнить, что сегодня в нашем обсуждении принимали участие врач-кардиолог Николаевской областной больницы кардиоцентра Юрий Владимирович Наточий и кардиохирург Валентин Петрович Олейник. На этом мы прощаемся с вами. Всего доброго. До свидания. Не болейте.